Первое, что я хочу сказать, это об представить организацию «Живая планета», которая занимается как общественная организация природоохранного направления. Мы занимаемся активно продвижением и пропагандой устойчивого потребления. То есть это потребление массовое, потребление в государственном секторе экономики, которое направлено на охрану окружающей среды и также улучшение состояния здоровья человека. Устойчивое потребление оно базируется на трех основных составляющих, которым в принципе полностью соответствуют подходы в органическом производстве. Это экономический рост, то есть, безусловно, и общество хочет быть богаче, и бизнес хочет зарабатывать деньги. Но в то же время этот экономический рост, он связан с применением инновационных технологий, которые позволяют сохранить ресурсы. А в контексте вот ресурсов и органического производства очень актуальный вопрос ⁇ это грунты, то есть качество грунтов которые у нас деградируют в результате ведения интенсивного способа ведения сельского хозяйства. И тут очень важно сохранить и вернуть в то состояние, которое нам досталось от матушки природы. Это управление ведением сельского хозяйства, которое связано с химизацией, то есть по сути ее отсутствие, а химизация сельского хозяйства также влияет на загрязнение грунтовых вод, а это связано, безусловно, с с качеством питьевой воды, управление отходами, опасными э, отходами. То есть вот все проблемы, которые вот последние два года нашумевшие, это э, не э, приспособлены уже, то есть утрачившие срок годности пестициды, которые необходимо утилизировать за миллионы украинских бюджетных гривен, которые остались нам еще в, как бы, в наследство от советского управления сельским хозяйством. То есть вот эти вот все проблемы и мелкие, но в накопленном виде, они уже глобальные экологические проблемы, поэтому переход на ведение органического, на принципы и методы органического сельского хозяйства, они позволяют решать, решать эти проблемы и для нас сегодня и для наших будущих поколений. Теперь социальный аспект я хочу посмотреть через, ну то есть мы уже говорили, коллеги, о том, что более восприимчив, более проластичен для перехода на данную модель ведения сельского хозяйства, это малый и средний бизнес. Это очень важно, потому что Украине нужно развивать этот сектор, и для малого и среднего бизнеса есть определенный интерес, потому что продукция Органическая, она пользуется спросом. Она пользуется спросом в Украине, несмотря на все кризисные наши явления. Да, есть, конечно, ну, не настолько активная динамика, какая была задана в 2007-2008-2009 да, годах. То есть уже в 2013-2014 год динамика есть, прогресса. То есть увеличение объема продаж органической продукции на внутреннем рынке. Но она не такая, какая она была не в том процентном увеличении, которое она была, например, если мы будем сравнивать 2008-2009 года. То есть и местное население покупает эту продукцию, а это продукция для здорового образа жизни и э безусловно все наши накопленные проблемы, связанные со здоровьем, которые переходят потом в ряд хронических заболеваний, они связаны с качеством питьевой воды и продуктов питания. То есть вот эта вся химизация аграрного комплекса, она отображается, безусловно, на нашем состоянии здоровья. Есть, в общем-то, достаточно убедительная статистика, ряд исследований и аккредитованным сегодня журналистам мы ее можем также предоставить. То есть именно связь экологически аспектов и здоровья человека в том числе и аспектов которые связаны с вопросами качества питьевой воды и продуктов питания то есть это то что касается устойчивого потребления поэтому наша задача то есть наша организация это активная пропаганда это разъяснительная работа с населением работа с производителями для того чтобы перейти на устойчивое потребление и устойчивое производство также наша организация занимается активно развитием стандартизации. И мы выполняем функцию органа сертификации, в том числе и органического производства. То есть мы работаем как нотифицированный орган от Европейского органа сертификации. То есть мы выдаем европейский сертификат, который признается во всем мире, в том числе и на территории стран ЕС.